Карточка не может понять. За дозой иммунитета Клавдия Петрова приходит каждые полгода. Говорит, благодаря вакцине коронавирусом переболела почти незаметно. 2 года уже как ковид, и я ни разу не болела. Так, в легкой форме. Насморк там или температуры не было. Все нормально. Для ревакцинации в этот прививочный пункт пришел и Аркадий Сокол. Рассказывает, родственники все привиты и чувствуют себя хорошо. 4-й раз прихожу, чтобы не болеть, поэтому каждый хозяин сам своему здоровью. Это пункт вакцинации при 7-й горбольнице. Работает круглосуточно. Вот только таких, как наши герои, здесь мало. Врачи констатируют, количество желающих пройти вакцинацию снизилось в 10 раз. Если зимой сюда приходили до 500 человек в день, то сейчас прививаются не более 50. Объявили, что закончились противоэпидемические мероприятия, масочный режим закончился, нигде не требуют QR-кодов. Поэтому хочу сказать, что народ немножечко расслабился в настоящее время. Поэтому вакцинация тоже стала гораздо меньше, народ начал идти на вакцинацию. Такую картину мы уже наблюдали в 7-й поликлинике. Тут вовсе никого нет на вакцинацию. В связи с тем, что рост сейчас идет заболеваемости, а все же мы видим в Москве, в Московской области, что рост пошел, и мы ожидаем этот рост и у нас в Татарстане. В связи с этим мы призываем население ревакцинироваться. Снижение активности татарстанцев в части вакцинации напрямую отразилось на коллективном иммунитете. Сегодня уровень коллективного иммунитета в Татарстане снизился до 6%, тогда как полгода назад этот показатель достигал отметки 80%. По словам специалистов, это связано с тем, что многие татарстанцы отказались от повторной ревакцинации. Сегодня в республике таких 1 200 000 человек. За последние 7 дней в Татарстане уровень заболеваемости держится на отметке в 43 случая в сутки. Сегодня в республике уже 45 новых случаев. В России 11 500 заразившихся. Это максимум за последние 3 месяца. В основном выявляют подвид штамма омикрон, кентавр, который еще более заразный. Специалисты отмечают, что все идет к повторению прошлогоднего сценария. Если будет рост заболеваемости, а это прямо пропорционально количеству вакцинированных, поэтому все возобновится, и будем мы вновь входить в масках, держать социальную дистанцию, будут запрещены все массовые мероприятия, поэтому каждый для себя должен понять, все зависит от него. По словам эпидемиологов, сейчас для выработки иммунитета достаточно одного компонента спутника. И для тех, кто идет на ревакцинацию, препарат в республику завезен в достаточном объеме. Рамиль Галиуллин, Алмаз Зиединов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.